Михаил Дудин, «Соловьи». Смерть на войне обычный и суровый. Все-таки мы воздух ловим ртом. При гибели товарищей ни слова не говорим, не поднимая глаз. В сырой земле выкапываем яму. Мир груб и прост. Сердца сгорели в нас. Остался только пепел, да упрямо обветренные скулы сведены. 350-й день войны. Еще рассвет по листьям не дрожал. И для страстки били пулеметы. Вот это место. Здесь он умирал. Товарищ мой из пулеметной роты. Тут бесполезно было звать врачей. Не дотянул бы он и до рассвета. Он не нуждался в помощи ничьей. Он умирал. И, понимая это, смотрел на нас и молча ждал конца. И как-то улыбался неумело. Загар сначала отошел с лица, потом оно темнее каменело. Ну стой и жди, застынь, оцепеней, запри все чувства сразу на защелку. Вот здесь и появился соловей, несмело и томительно защелкал. Потом сильнее, входя в горячий пыл, как будто сразу вырвавшись из плена, как будто сразу обо всем забыл. Высвистывая тонкие колена, мир раскрывался, набухал росой, как будто бы еще едва значась. Здесь рядом с нами возникал другой, в каком-то новом сочетании качеств, как время по траншеям тек песок. К воде тянулись корни у обрыва, и ландыш, приподнявшись на носок, заглядывал в воронку от разрыва. Еще минута задымит сирень клубами фиолетового дыма. Она пришла обескуражив день, она везде, она непроходима. Еще мгновение перекосит рот от сердца раздирающего крика. Ну успокойся, посмотри, цветет на минном поле земляника. Лесная яблонь сыпает цвет, пропитан воздух ландышем и мятой. А соловей свистит, ему в ответ еще второй, еще четвертый, пятый. Звенят стрижи, малиновки поют. Где-то возле, где-то рядом раскинул настороженный уют. Тяжелым громыхающим снарядом. А мир гремит на сотни верст окрест. Как будто смерти не бывало места. Шумит неумолкающий оркестр. И нет преград для этого оркестра. Весь этот лес, листом и корнем каждым, ни капли не сочувствуя беде, с невероятной яростной жаждой тянулся к солнцу, к жизни и к воде. Да, это жизнь, ее живые звенья, ее крутой, бурлящий водоем. И мы, кажется, забыли на мгновение о друге, умирающем своем. Горячий луч последнего рассвета едва коснулся острого лица. Он умирал, и, понимая это, смотрел на нас и молча ждал конца. Нелепа смерть, она глупа, тем более, когда он, руки разбросав свои, сказал: ребята, напишите поле, у нас сегодня пели соловьи. И сразу канул в омут тишины. 350-й день войны. Он не дожил, не долюбил, не допил, не удалочился, книг не дочитал. Я был с ним рядом, я в одном окопе, как он о поле, о тебе мечтал. И, может быть, в песке, в размытой глине, захлебываясь в собственной крови, скажу: ребята, дайте знать Ирине, у нас сегодня пели соловьи. И полетит письмо из этих мест туда, в Москву, на Зубовский проезд. Пусть даже так, потом просохнут слезы. И не со мной, так с кем-нибудь вдвоем. У той поджигородовской березы ты всмотришься в зеленый водоем. Пусть даже так, потом родятся дети. Для подвигов, для песен, для любви. Пусть их разбудит рано на рассвете томительные наши соловьи. Пусть им навстречу солнце зноем близнет, и облака потянутся гуртом. Я славлю смерть во имя нашей жизни, о мертвых поговорим потом.